снимать мебель в соседней квартире не будет. Снимать фильмы с офицерами, уроки, будем меняться с озилом, проводить. И что соседние квартиры, где доктор студию, доктор, pardon, в Африке, нас лечили 653 книги в биомузикологии, доктора Штейнцина. Тем годом в школе докторальной студию авторов и культурологии, а в элементе музыкатеатра Шарли Пластича. Претендентом на титул Штейнцина доктор Ин Анте есть Гуну Дмитрий Кабаков. Тема тези для доктора – креация инструментала для камеры освежания кислорода in cultura muzicală din Republica Moldova sau camerele instrumentale de orchestră Snejana Păslai, muzicale în culturi, este Republica Moldova. Conducător științific este doamna Svetlana Țicunova, doctor în studiul artelor, profesor universitar, România. Deci, permiteți-mi să anunț comisie de doctorat, aprobată prin decizie Consiliului Științific, și prin ordinul rectorului Academiei. Subsemnată Tatiana Belizăvicova, președinte, secretar științific, doamna Ecaterina Gâlbu, doctor în studiul artelor și culturologie, Conferința Universității. Conducător științific, doamna Svetlana Țicunova, doctor în studiul artelor, profesor universitar, Academiei de muzică, doamna Șarață Pasici. Референт официал дана Аурелия Симеон, доктор в музыке, профессор университета, университета национального дела арте Джорджия Ильинского Яш, Румыния. Референт официал дана Лилия Гранинская, доктор в педагогии, конференциал университет, университет Листата Лекурсов, Инфранция. Референт официал дана Елена Мироненко, доктор хабилитат în studiul artelor și culturologiei, profesor universitar, Academiei de Muzică și Arte Plastice. Și referență oficială, doamna Victoria Cricentru, doctor în studiul artelor, profesor universitar, Academiei de Muzică și Arte Plastice. Acum, rog, secretarul doamna Ecaterina Gâlbu, să treacă în revistă documente prezentate în dosarul de pendiente, confirmând corespunderea acestora actelor normative ale CER și a regulamentului școlii doctorale. Și îmi cer scuze, am uitat să spun că noi salutăm prezența în sala a protagonistei acestei teze, doamna Svetlana Păslai. Ale autorului
Acceptul cu privire la aprobarea tipului declarației de proprie răspundere, lista lucrărilor științifice publicate la tema de cercetare, lista forumurilor științifice, copiile articolelor, dovadă participării la conferințe, teza și rezumatul. Iată teza, iată rezumatul, iată dosarul, poftim cine are întrebări sau vrea să verifice, deci toate actele corespund cerințele regulamentului. Iată și avem punctul anexei la dosar, ce lansim toate articolele. Deci, sunt întrebări la doamna secretar științifică cu privire la dosarul pretendentului. Sper că dosarul este efectuat așa că niciodată. Absolut. Impecabil. Mulțumesc, doamna Caterina. Mergem mai departe. Deci, oferim cuvântul domnului Caterina, colectivul științific, care are posibilitatea să expună conținutul tezei și rezultatul obținut. Conform regulamentului, pentru aceasta se oferă până la 25 de minute. Deci, oferim cuvântul, предоставляем вам слово, предоставляем 25 минут для изложения как-то содержания вашей работы и результат, который вы в конце года и рекомендации. Многоуважаемый председатель комиссии по защите диссертации, уважаемые референты и члены комиссии, позвольте представить содержание моей диссертации, озаглавленной «Камерное инструментальное творчество Снежаны Дослай в музыкальной культуре Республики Молдова». Выбор этой темы был обусловлен тем, что Снежане Дослай принадлежит видное место в современной музыкальной культуре Республики Молдова. Среди разнообразных достижений этой незаурядной личности главными являются результаты ее композиторской деятельности. Снежана Дослай регулярно представляет на слушателей новые произведения, которые исполняются в концертах, фестивалей и форумах, публикуются в нотных сборниках, поощряются премиями. Жанровая палитра творчества Снежаны Дослай широка. Она включает монооперу, камерную оперу, моносцену, оркестровые опусы, хоровые сочинения, камерно-вокальную лирику. Особое место в творческом багаже Снежаны Дослай принадлежит камерно-инструментальной области, включающей сочинения для разных составов. Значительное число камерных произведений создано для фортепиано. Это вариация на тему хорала, композиция для дилемы, миниатюра сатенута, сюита «Три молдавские народные песни». К ним примыкают пьесы дидактического репертуара «Гагаузяска», «Отправляясь в Тишинев», «Ясская бекута», сочинение для фортепиано «Четыре руки», «Право хора». Большой интерес композитор проявляет также к деревянным духовым инструментам. Первой ласточкой в этой области стала элегия для сопрано-саксофона и фортепиано. В дальнейшем рождается целый ряд сочинений для различных духовых. Флейта «Марсия» для флейты соло, «Святая» для двух флейт, «Два крыла одной души» для кларнета и фортепиано, «Четыре пьесы» для кельтер-тенора и фортепиано, «Эолова арфа» для микрофона и сопрано-саксофона, «Заклинание» для тенора-саксофона и фортепиано, «То все время пути» для флейты, скрипки, виолончели и вибрафона, «Пять верстетов Бродского» для флейты, кларнета, скрипки, виолончели, «Охотничьих» существует двух ансамблевых версий для фагота или баритон, саксофона и фортепиано, а также для квартета саксофонов. Из сказанного следует, что музыка для фортепиано с участием деревянно-духовых инструментов оказывается наиболее показательной для камерно-инструментальной области композиторского творчества Снежаны Дослай. Она демонстрирует основные направления ее исканий, отображает стилевые приоритеты, особенности тематического материала и принципы работы с ним, специфику музыкального языка и формообразования. Поиски в данных сферах органично вписываются в общую панораму творчества отечественных авторов. Несмотря на значительность творческих достижений Снежаны Дослай в области камерно-инструментальной музыки, она изучена недостаточно.
настоящем уверении о композиторе написано несколько статей. В одной из них, принадлежащей Татьяне Березовиковой, представлен творческий путь Снежаны Паслай и охарактеризованы наиболее значительные сочинения. Работа Анастасии Гусаровой посвящена флейтовым произведениям. В статьях Татьяны Куада анализируется романсы этого автора. В публикации Елены Самбридж говорится о личности и творчестве Снежаны Паслай, раскрываются особенности тембровой драматургии концертной музыки. Информация о композиторе содержится в справочнике Ирины Чубанов-Сухомлин, в монографии Елены Дороненко о композиторском творчестве в Республике Молдова на рубеже 20-21 веков. Эти работы формируют некоторое представление о творческой деятельности Снежаны Паслай и презентируют определенную часть ее композиторского портфеля. Тем не менее, специального исследования, посвященного комплексному рассмотрению камерно-инструментального творчества этого композитора, определению его роли в национальной музыке, до настоящего времени не существует. Не изучены особенности тематизма и формообразования, не сформулированы свойственные творчеству Снежаны Паслай жанровые и стилевые предпочтения, не выявлена специфика музыкального языка. Отсюда цель работы – исследовать средства музыкальной выразительности, композиционно-драматургическую логику и жанрово-стилистические особенности камерно-инструментальных сочинений Снежаны Паслай в контексте композиторского творчества Республики Молдова рубежа 20-21 веков. Задача исследования – определить место камерно-инструментального творчества Снежаны Паслай периода 1990-2010 годов в отечественной музыкальной культуре, характеризовать образный строй средства выразительности и принципы формообразования в музыке Снежаны Ильиничны для фортепиано и камерных составов с участием деревянных духовых инструментов. Детерминировать жанровую и стилевую специфику указанных камерных инструментальных опусов, выявить роль фольклорных источников, возникновение ейных художественных замыслов и стилистики сочинений Снежаны Паслай, раскрыть особенности композиторской техники Снежаны Паслай в камерно-инструментальных произведениях. Объектами исследования являются фортепианные пьесы и циклы пьес, а также камерные опусы Снежаны Паслай с участием деревянных духовых инструментов. Предмет определяется исследовательским ракурсом, предполагающим изучение объекта с позиции формирования творческой индивидуальности композитора. Хронологические рамки работы обозначены четвертью столетия на рубеже 20 и 21 веков. Нижний временной рубеж обусловлен тем, что в 1991 году появились произведения автора, оцениваемые или как завершенные и самостоятельные. Верхняя граница определена в соответствии с необходимостью некоторой исторической дистанции, необходимой для взвешенной оценки созданных произведений. Научная новизна обсуждаемой работы состоит в рассмотрении камерно-инструментальных сочинений Снежаны Паслай в контексте современного композиторского творчества Республики Молдова. Впервые введены в научный обиход аналитические представления ряда ее произведений. Оригинальность определяется комплексным подходом, предполагающим детальный анализ музыки Снежаны Паслай в аспекте формирования творческой личности композитора. Полученные результаты вносят вклад в решение важной научной проблемы, состоящей в создании адекватного представления о той части композиторского достояния Республики Молдова, которая образует камерно-инструментальное сочинение Снежаны Паслай рубежа 20-21 веков, что является основанием для аргументированного осмысления данной сферы творчества композитора, ее художественной ценности и места в отечественной музыкальной культуре. На этапе эмпирического освоения материала ценные сведения, позволившие скорректировать ряд наблюдений и выводов, были получены в результате личных бесед самой Снежаны Паслай. В процессе теоретического осмысления творчества использовался комплекс общенаучных, общегуманитарных и специальных методов. К общенаучным методам относятся компаративный, анализ и синтез, индукция и дедукция, к общегуманитарным метод интертекстуального анализа. Среди специальных методов музыковедения укажем комплексный целостный анализ. Рассмотрение фольклорных образцов применялся музыковедческий структурный анализ, при характеристике без педагогического репертуара использовались идеи.
идеи из области методики преподавания инструмента. Методологической базой настоящей работы послужили музыкалические труды нескольких направлений. Статьи о личности Снежаны Пастларевой и некоторых ее произведениях, исследования об эволюции жанров камерных инструментальных пианной музыки Республики Молдова, публикации по проблеме композиторов фольклор, фольклорные сборники и материалы о молдавском музыкальном фольклоре, свадебных песнях, эпических жанров, танцевальных мелодиях, труды по проблемам инструментального формообразования, музыкальной интонации, жанра и стиля. Теоретическая значимость диссертации определяется разработкой проблематики современной отечественной музыки, позволяющей выявить индивидуальный композиторский профиль Снежаны Пастларевой. Диссертация может служить стимулом для дальнейших исследований творчества этого и других композиторов. Практическая значимость работы выражается в возможности использования ее материалов в курсах «История национальной музыки», «Музыкальные формы», «Методология музыкального анализа» в учебных заведениях Республики Молдова. Положения диссертации могут представлять интерес для исследователей, педагогов и исполнителей. Основные научные результаты выносимые на защиту. Музыковедение Республики Молдова отражает важнейшие проблемы отечественного камерно-инструментального искусства. Произведение Снежаны Пастларевой является важной частью отечественного пианистического, педагогического и концертного репертуара. Камерные инструментальные сочинения Снежаны Пастларевой с участием деревянных духовых показателей для современной музыки. Диссертация обсуждалась на заседании комиссии школы доктората и рекомендованных защитников. Материалы исследований нашли отражение в выступлениях автора на 19 научных конференциях, симпозиумах, семинарах и других столах. Автором опубликовано 16 статей в специализированных научных изданиях, 7 из них рекомендованы Национальным агентством по обеспечению качества образования и исследований. На пути достижения целей и решения поставленных задач определилась структура работы. Она включает введение, три главы, общие выводы и рекомендацию, библиографию из 204 наименования, 8 приложений, 148 страниц основного текста, 71 страница приложений. В введении формулируется актуальная схема исследования, цели, задачи диссертации, объект исследования, научная новизна и оригинальность, теоретическая и практическая значимость, содержится информация о апробации работы. Первая глава «Методологические основы изучения камерно-инструментальных произведений Снежаны Пастларевой музыкальной культуры Республики Молдова» состоит из 4 разделов. В первом раскрываются основные достижения в области научного освоения камерно-инструментального искусства Республики Молдова. Во втором характеризуются музыковедческие труды об отечественном пианистическом искусстве как база для исследования сочинений Снежаны Пастларевой. Третий раздел представляет теоретические аспекты изучения связи композиторского творчества с фольклором отечественного музыкознания. Четвертый содержит выводы по первой главе. Материалом второй главы являются фортепианные пьесы и циклы миниатюр Снежаны Пастларевой. 2.1 характеризуется фортепианное творчество композиторов Республики Молдова рубежа 20-21 веков. 2.2 рассмотрены романтические черты музыкально-музыкальной формы сочинения Снежаны Пастларевой фортепианного конца 20 века. 2.3 раскрывается фольклорная специфика фортепианных произведений Снежаны Пастларевой начала 21 века. Раздел 2.4 излагает выводы по второй главе. В третьей главе представлены камерно-инструментальные опусы Снежаны Пастларевой. В разделе 3.1 характеризуется сольная и ансамблевая полость состава, музыка с участием деревянно-духовых инструментов творчества композиторов Республики Молдова 1990-2010 годов. В разделе 3.2 раскрыты особенности музыкального языка и формы в произведении Снежаны Пастларевой с участием флейты, черты композиции, драматургии и стилевые особенности в сочинении Снежаны Пастларевой с участием саксофона выявлены в разделе 3.3. Анализ фортепианных камерно-инструментальных произведений с участием деревянных духовых инструментов этого автора и рассмотрение музыковедческой литературы позволили сделать следующие выводы. Изучение музыковедами Республики Молдова отечественной камерно-инструментальной музыки второй половины 20-го, начала 21 веков свидетельствует о значительных творческих достижениях композиторов
в названной сфере музыкального искусства и о важной роли высокопрофессиональных исполнителей, стимулирующих развитие композиторской деятельности. В русле указанного направления находится проблематика настоящего исследования, включающего художественные достижения Снежаны Кослай в современный музыкально-культурный процесс. Каждая инструментальная музыка Снежаны Кослай пиано из участия деревянных духовых инструментов составляет базовую часть творческого багажа этого самобытного автора. К ней композитор обращается постоянно, начиная с раннего периода, когда складывались художественные приоритеты и формировались индивидуальные черты стиля, вплоть до настоящего времени. Поэтому ее изучение позволяет сделать выводы о характерных чертах и эволюции творческого мышления автора. Осмыслением художественного содержания камерных инструментальных сочинений Снежаны Кослай способствует наличие жанровых ассоциаций, как, например, пьесы Гетута, Эгоузиаска, Право хора, Гайдуцкая сыра. Той же целью служат программные заголовки произведения, как в сочинении «Святая», «Ролова арфа», «Флейта Марсия». В ряде случаев понимание содержания облегчается связью с литературным или фольклорным первоисточником. Примерами могут служить три молдавские народные песни, охотничья, празднество Молдовы, Состынута. Среди характерных тем, идей и образов, развиваемых в исследуемой сфере композиторского творчества Снежаны Кослай, выделяются те, что символизируют Молдову, реки Днестр, Придунай, Гайдуки, календарные и семейные обряды. Произведения Снежаны Кослай для фортепиано с участием деревянных духовых инструментов демонстрируют широкий диапазон средств музыкального языка. Основу драматургических процессов составляют как тематические и модальные преобразования, так и трансформации элементов микроуровня. Основной акцент приходится на музыкальный синтаксис, интонационно-ритмическую рельефность мотивов и фраз, выразительность аккордовой вертикали, обоснованность кульминации. В связи с обращением к фольклорной лексике особое значение приобретает принцип вариантного соотношения тем в рамках одного произведения и эволюционного способа их преобразования, что рождает ассоциации с народным творчеством и таким современным способом композиторской работы, как репетитивность. Одной из парадигм камерно-инструментального творчества Снежаны Кослай является тяготение к жанру миниатюры с ее форматом небольших музыкальных портретов, характерных образов, бытовых зарисовок, развертывающихся в пределах простых и сложных форм, вариационных и вариантных циклов. Данное качество композиторского мышления может быть определено как особый тип художественного мышления, проявляющийся в умении лаконично и точно выражать музыкальную мысль, отграничивая главное от второстепенного и сохраняя только суть. В музыкальной форме доминирует логика многообразия в единстве, что выражается в преобладании экспозиционного и реэкспозиционного типов изложения материала. Отсюда на первый план выходит принцип разного рода повторов, остината, вариантности и вариационности, создающих впечатление движения на месте, пребывания в замкнутом художественном континууме. Подобная творческая позиция Снежаны Кослай выражается в разработке таких музыкальных структур, которым свойственно сопоставление и сквозное развитие как формы связи между частями. Интонационный словарь и синтаксическая логика в произведениях Снежаны Кослай свидетельствуют о свободном владении средствами разных пластов музыкального искусства, фольклора, джаза, романтического и современного академического музыкального творчества. Эволюция композиторского письма выявляет движение по пути обретения творческой индивидуальности от приверженности романтизму в ранних корпусах ко владению средствами разных стилевых моделей. Для Снежаны Кослай характерно создание нескольких разнотемповых вариантов одной и той же художественной идеи. Существует ряд версий Гетуты, Охотничий, Incantation и других опусов. Исходные вокальные импульсы
импульсы, связанные со словом, то есть народные песни, становятся основой инструментальных произведений. Варьирование тембровых решений происходит чаще всего в соответствии с пожеланием конкретных исполнителей. Для фортепиано 4 руки симфонического оркестра
которая была исполнена на площади Великого национального собрания в день независимости Республики Молдова. Интерпретация этого дуэта и оркестра национальной филармонии дирижера Михаила Гафица. Понятно, что каждый композитор формируется рядом личности на своем, как это изначально, творческом пути, а может быть и не только. И у вас в приложении говорится о том, что в биографическом очерке написано, что Снежана в жизни, в творчестве Снежаны Кислари нужно какую-то большую роль, чем другие, а сказали четыре личности. Владимир Биткин, Павел Ревелес и Константин Руслан. Ну, я считаю, что в этой четверке, так сказать, самое главное – это Павел Ревелес. Ну, это мое личное мнение. А вот как вы считаете люди? Потому что там они как бы все стоят в одном ряду. Павел Борисович посвящен всего два абзаца. И все-таки Снежана написала целую диссертацию о темпе творчестве, симфоническом творчестве Ревелеса. То есть, может быть, его как-то можно напереть. А вот можете ли вы сказать, какие особенности, связанные с творчеством Ревелеса, можно заметить вот даже в камерно-инструментальном творчестве Снежана Кислари? Может быть, там что-то, как вы говорили, там, повторности, может, еще какие-то темпы появились? Спасибо, Татьяна Николаевна, за вопрос. Значит, в диссертации мы упоминаем Павла Борисовича неоднократно. Вот, например, во второй главе, где у нас анализируется, где мы говорим о романтических чертах музыкального языка и формах сочинения, там мы говорим о том, что эти опусы несут на себе следы влияния ее педагога Павла Борисовича Ревелеса. А также вот в третьей главе, например, когда мы говорим и анализируем произведение «Охотничье», вот, мы тоже пишем, что оно написано под впечатлением симфонических танцев Павла Борисовича. Вот. И, как вы заметили, большой блок содержится в приложении, приложение третье, биографические сведения о Снежане Кослай. Вот. И там, по сравнению с остальными ее, так скажем, наставниками, информация о Павле Борисовиче она более объемна. Также мы тоже, кстати, указываем, что она защитила диссертацию по данной теме. Вот. Но в дальнейшем, возможно, при составлении монографии мы вот этот блок географически сможем вывести уже в основную часть. Я понимаю, что вы были лимитированы. Просто так на максимум количество страниц. Спасибо большое. Ну, сумеем это не удивить. Пункт дивный, но так и не могу. Ну,
Cumpleți comisiile, eu cred că nu am. Nu are sens. Nu are sens, sigur, dacă o să intre și să doar 18, doar 18, așa, niște elementări minuscule de redactare. Mulțumesc. Și în continuare acestei sesiuni consacrate doamnei Gârbu, deci puteți să luați loc, pentru că la adresa școlii doctorale au pomenit câteva avize referitoare la aprobarea științifică și aplicativă a tezei domnului Gheorghiu. Și acum la secretar științific, vă dea citire sugestiilor și observațiilor expuse în avizele pomenite. Vă mulțumesc. Deci, primul aviz vine din partea domnului Vladislav Ilievici Petrov, доктор искусствоведения, профессор кафедры теории истории музыки Астраханской государственной консерватории, член Союза композиторов. Отзыв на автореферат институционного исследования Дмитрия Кабакова, кафедры инструментальной эпохи Снежана Буслаш, задание культуры Республики Молдова, научный руководитель Светлана Сапунова, доктор искусствоведения, профессор Антон. Предложенная к защите диссертации Дмитрия Кабакова посвящена каменному инструментальному творчеству известного молдавского композитора Снежана Буслаш, изъявления которых занимает достойное место в музыкальной культуре Молдова. Актуальность темы состоит в том, что впервые в музыкознании Республики Молдова создан объемный труд, посвященный данному композитору, и в частности каменному сочинению Снежаны Буслаш. Рассмотрены основные направления ее творческих поисков, художественные приоритеты, стилистика творчества. В данном труде логично сконцентрированы несколько важных проблем, ставших основой соответствующих глав. Первый раскрывает основные достижения в области научного освоения камерно-инструментального искусства Республики Молдова, характеризуются основные музыковедческие труды, представлены теоретические аспекты изучения сведений композитора творчества с фольклором. Вторая глава посвящена фортепиано-оркестровым циклам миниатюр Жанна Буслаш в общем контексте фортепианного творчества композитора Республики Молдова рубежа 20-21 века. Акцентированы их романтическая и нефольклорная доминанта. Третья глава рассматривает сольные и ансамбльные составы музыки композиторов с участием деревянных духовых инструментов и их композиционные и драматургические стилевые особенности. В своих изысканиях автор опирается на широкий круг научных источников, всего 234 работы, которые уместно и корректно привлекаются для подтверждения теоретических положений диссертации. Диссертация Дмитрия Кабакова является результатом большой исследовательской работы, привлекает четкость, постановка задач, основательность их решения, тщательность работы с источниками, грамотность сформулированных выводов и рекомендаций. Считаю, что научная работа Дмитрия Кабакова «Камерно-инструментальное творчество Снежаны Буслаш, музыкальная культура Республики Молдова» полностью соответствует требованиям, выдвигаемым диссертациям на соискании ученого звания доктора искусств, а его автор заслуживает присуждение искомого звания. Аут-авис, парвиния, партия, Владимир Орлов, композитор, доцент кафедры теории музыки и композиции Саратовской государственной консерватории имени Сазонова, кандидат искусствоведения, член Союза композиторов России. Тема, в которой обращается в своем диссертационном исследовании Юрия Кабакова, является актуальной и современным образом. Городские объекты, исследования, решают регионы объекты, активы въезд, а также каменные искусства современного молдавского композитора Снежаны Буслаш. В музыкальной культуре Молдовы ей принадлежит видное место. Она занимается обширной творческой, научно-методической, публицистической и общественной деятельностью, преподает музыкально-технические дисциплины, ведет классы специальных позиций. Снежана Буслаш известна не только у себя в стране, но и далеко за ее пределами. Она является постоянным участником многих композиторских форумов и фестивалей, которые проходят в самых разных странах мира. Обращение к музыке современного композитора всегда актуально.
Основной вопрос, который изучается в диссертации, отражен в ее названии. Решение указанных задач представляет интересы для специалистов в области музыкознания и музыкально-исполнительских искусств. Безусловным достоинством диссертационного исследования является его актуальность, цель, задача, структурированность, четкость и последовательность изложения научных мыслей. Из недостатков стоит отметить отсутствие в автореферате разграничения между предметом и объектом исследования. Предмет исследования не указан, а в качестве объекта выступает камерный инструментальный музыка движения послания. В этой связи было бы правильнее обозначить в качестве объекта исследования мощности содержания послания, а в качестве предмета ее камерный инструментальный музыка. В ходе ознакомления с авторефератом диссертации возник вопрос. Среди результатов выносилось на защиту выделенные в отдельную группу камерные инструментальные сочинения с участием деревянных звуковых инструментов. Однако камерная инструментальная музыка ими не ограничивается. Чем обусловлен выбор составов именно с участием деревянных звуковых инструментов? Диссертационное исследование является актуальным и новым по тематике, представляет интерес не только для музыковедов и композиторов, но также и для концертирующих музыкантов-исполнителей. Материал исследования может быть использован в учебных процессах в курсах, связанных с историей и теорией музыки. Считаю, что диссертация Дмитрия Кабакова «Камерно-инструментальное общество Снежана Кослава музыкальной культуры Республики Молдова» соответствует требованиям, предъявляемым диссертациям на соискание ученого звания доктора искусств, а его автор заслуживает присуждения искомого звания. Уналтавис, импартия Домнуга и Павел Гамурар, проект Академии музыки, преподаватель композитора Гимн Республика Молдова, доктор конференциат университета. Теза для доктората, титул «Креация инструментала и камера освещения писания» Уфа музыкала для Республика Молдова, сонаты Дмитрий Кабаков, репрезентал контрибуции Павловаской, Лавенца Режиащи, Апричерия и Волутии Арти Музикали, контемпорани для Молдова. При анализе интерпретария креации инструментала и камеры освещения писания, а часто теза обличие Лунина, а супра онор аспекте импортанте, следати для композиции музыкала, технич интерпретативи, ши импакту артистик на кадру креации контемпорани дин Република Молдова. Introducerea autorului creează fundațiile pentru cercetare științifică cumprinzătoare și riguroasă. În formularea clară a relevanței temei de cercetare se conturează un peisaj vast al muzicii instrumentale de camere din Republica Moldova cu scopuri și obiective bine definite. În acest context se sublinează obiectul cercetării și se evidențează noutatea și originalitatea contribuției și științifice, marcând astfel importanța tezei în peisajul cultural și academic. Primul capitol se numește practicalitate metodologică, al doilea este dedicat creațiilor pentru pian și ciclurilor de miniaturi, care se nijanesc pe slide, capitolul 3 expune opusuri instrumentale de camera ale compozitoare, oferindu-o panorama a creațiilor sale. Concluzii generale și recomandări oferă o sinteză coerentă a rezultatelor și provocărilor identificate în cursul cercetării. Autorul se îndreaptă spre viitor, sugerând posibile direcții de continuare a studiilor și aprofundare a cercetărilor în domeniu. Bibliografia selectivă atestă rigurozitatea și amplitudinea cercetărilor, arătând o fundație solidă și bine documentată pentru întregul proiect. În concluzie, această teză de doctor în arte își demonstrează valoarea în aducerea unei contribuții semnificative la înțelegerea și aprecierea creațiilor compozitoare Snejana Kaslar în contextul cultural al Republicii Moldova. Și putem estima, în baza rezumatului, că lucrarea de doctorat cu tema creației instrumentală de camera Snejana Kaslar în cultura muzicală de Republica Moldova, elaborată de Dmitrie Kabakov,
specialitatea 657 romă muzicologie cercetare, corespunde cererilor pentru asemenea gen de investigații științifice, iar autorul ei merită conferirea titlului de doctor în artă. Un alt aviz provine din partea doamnei Ina Hakimova, doctor în studiu artelor, profesorul departamentului IAN din Academia, din cadrul Academiei Muzicii, Teatru și Arte Clasice, maestru în artă. Диссертация Дмитрия Кабакова представляет собой масштабное исследование. Диссертант квалифицированно выявляет, формулирует проблему исследования, определяет цель, объекты, задачи, представленные авторитетом, демонстрирует глубокое проникновение автора в исследуемый предмет и творческое отношение к теме. Обращение Дмитрия Кабакова к камерной инструментальной произведении Снежана Кыслай как центрального направления композиторского творчества обосновывает актуальность темы данной диссертации, учитывая недостаточную изученность этого феномена в отечественном музыкальном. Впервые введены в научный обиход аналитические исследования ряда сочинений Снежана Кыслай, что определяет научную новизну настоящего труда. Безусловно, что диссертационное исследование Дмитрия Кабакова имеет практическую ценность, так как может использоваться в материалах курса «История национальной музыки, музыкальной формы, технологии музыкального анализа в учебных заведениях Республики Молдова». Хочется поздравить автора работы и его научного руководителя с таким значительным успехом их совместного труда. Автор реферат диссертации грамотно структурирован, включает все требуемые разделы и составлен в соответствии с существующими нормами. Все вышесказанное дает основание для вывода о том, что данное диссертационное исследование соответствует требованиям, предъявляемым диссертациям на соискание ученой степени доктора искусств, и ее автор достоин исполнить. У нас есть Парвини Дин, партия Дани Балабан Парвини, доктор студия автора, конференциар университета. Диссертационное исследование Дмитрия Кабакова посвящено композитору деятельности Снежаны Кыслай. Диссертации впервые представлено комплексное описание камерного инструментального творчества композитора, фортепианных пьес и циклов, а также камерных опусов с участием деревянных духовых инструментов, созданных в период 1990-2010 год. Определена его роль в национальной музыке. Судя по автореферату, данного диссертационного исследования присутствуют все необходимые признаки научной новизны, теоретической и практической значимости научных результатов. Автореферат достаточно полно и ясно освещает выдвинутую проблему. В нем четко сформулированы идеи, актуальные задачи, объекты исследования, значимость ситуации в области. Диссертации, соответствующие предъявленным критериям по оригинальности, решены поставленные задачи. Автореферат диссертации отвечает всем предъявленным к нему требованиям. Судя по содержанию автореферата диссертационной работы Дмитрия Кабакова на тему камерно-инструментальной творчества Снежана Кыслай музыкальной группы Республики Молдова полностью соответствует требованиям, предъявляемым к докторским диссертациям, а соискатель Кабаков Дмитрий заслуживает присуждения ученой степени доктора искусств по специальности 653-01 музыковедения. Авис, партия главной Диана Боня, доктор, студиатор, конференциар, университет, шеф Интеремавра, департамент музыкологии и композиции чудес, Академии и музыкальной арте пластича. Теза о реализаторе, а после реализатора кадру школе докторали, студию арт, творчей культурологии, арта, финдоксатор его темы «Пекы де интересанты, пяты де актуал». Креация конускутии композитори Республика Молдова Снежани Кыслай, чья партия у нее генерации,
susținerii compozitori, ce se remarcă prin originalitate și angajare în procesele componistice naționale și internaționale. La acest moment, lucrările semnate de Snejana Păsclari reprezintă deja o contribuție importantă în cultura muzicală a țării noastre și merită pe deplin atenția cercetătorilor, inclusiv în cadrul unei cercetări de doctorat științific. Teza are o structură logică, este bazată pe metodologii adecvate studiilor muzicologice contemporane, care tratează fenomenele muzicale sub aspecte multiple în toată amploarea manifestărilor. Astfel, punând accent pe aceste contexte metodologice și pe realizări în domeniul studiilor științific muzicologic al creațiilor instrumentale de cameră ale compozitorilor moldoveni semnate de muzicologi autohtoni, pe aspecte studiului teoretic al colecțiunilor arhive componistice cu sursa folclorică în știința muzicologică rusă și autohtonă. Autorul tezei s-a reflectat pe larg toate aceste aspecte, concentrând și atenția asupra importanței, utilității acestor pentru propria investigație de doctorat. Astfel, în concluzie, referatul corespunde conținutului, conține principalele idei și afirmații expuse în teză, este scris într-un limbaj cursiv, logic, cu utilizarea terminologiei de specialitate. Considerăm că autorul tezei merită acordarea titlului solicitat de doctor în nație. Aduc felicitări autorului și conducătorului științific pentru contribuția importantă adusă în domeniul cercetării creației componistice contemporane din Republica Moldova. Mulțumim, doamna Ecaterina Miru. Și teper vam предоставляется возможность высказаться по поводу того, что было сказано автором писанных рефератов. И ответить на вопросы и замечания, которые были там. Выражаю благодарность за проявленный интерес к работе и положительные отзывы. И отвечу на два вопроса Владимира Орлова. По поводу отсутствия в реферате разграничения между предметом и объектом исследования, о том, что предмет исследования не указан. В соответствии с действующим гидом Академии музыки, театра и изобразительных искусств о подготовке диссертации от 16 мая 2017 года, переутвержденным ученым советом от 4 ноября 2022 года, в аннотации в введении не обязательно указание объекта и предмета исследования. Выборочный анализ авторефератов других соискателей в различных областях на сайте Анчек показал, что их авторы также не указывают ни объект, ни предмет исследования. Тем не менее, отвечая на поставленный вопрос, повторю то, что уже было сказано во вступительном выступлении. В данном работе объектами исследования являются фортепианные пьесы и цирковые пьесы, а также камерные опусы Снежаны Пасхаль с участием деревянных духовых инструментов. Предмет же определяется исследовательским ракурсом, то есть рассмотрением объекта с позиции формирования творческой индивидуальности композитора. Второй вопрос по поводу, чем обусловлен выбор составов именно с участием деревянных духовых инструментов. Как уже было сказано, музыка для фортепиано с участием деревянных духовых инструментов является наиболее показательной для камерно-инструментального творчества Снежаны Пасхаль рубежа 20-21 веков. Рассматриваемый период для других камерно-инструментальных составов, не связанных с фортепиано и деревянными духовыми, Снежана Пасхаль написала лишь струнный квартет. По нашему мнению, анализ этого сочинения целесообразен в другом контексте. Конечно, в последние годы камерно-инструментальная область творчества этого композитора обогатилась еще несколькими сочинениями. Бесспорно, они ждут еще своего аналитического рассмотрения, что отмечено нами как одно из перспективных направлений дальнейших исследований. Цитирую рекомендацию номер один. Продолжение аналитического изучения камерно-инструментальных опусов Снежаны Пасхаль, не попавших в объектив настоящей работы, ограниченных хронологическими рамками
1990-2010 годов. Deci, oferim cuvântul doamnei Aurelie Simion, doctorul în muzică, profesor universitar, de la Universitatea de Arte din aspectele teoretice ale
создателей, которые играют в понесничку в фольклорной сцене, начинали на время субкабинок. Дмитрий Кабаков, ремарка, чертикали амазона фольклоровой, начинчик предвешли джинным элементом ритмика, танцевального молодого структура, физичного гейбича, идея флора. Se adresava al governo di Catania. Articoli scritti di incontro, grazie a tutto quanto si è conosciuto. Reflette tra strutture e caratteristiche, alle folklore di Muguriz, non di importanza numismatici, non di folklore sintetici. Le semine sono funzionate comunque, le tipi folklore musicali, non di faccia creazione componistica, redattate per gli anni, scenografie, non di creazione componistica, mentre il gruppo, dopo la conferenza secolo Наводим капитул, респектив причинил генерального артикула и конклюзии. Автором тези детальяза репертуру пианистик мудрования с криминализация украинского, эффекторите скрие субчинты деспре структура архитектоника, фактура мессажера артистик полифонничника, астера. Сонаменте люди или божонка обойцы, лишь натура садитой формы, вытечанной для Вечубана, Соната, де Павел Ривели, соната импровизации Владимира Таро, за написи вършта по памяти от Владимира Киляев, менционен към умилите тренокре, а лавут стати тут де пиесе импульсе, радивеште компетиции вокационали. Миниатури де композиции са една на поставените лата на лова, ами му се дека взешно на кушо, са от екземплю де каутъри, а скитим от тето, като това фирма от Долуцки. Ecco di noi che dopo presenza una mezza apparizione di proprietà maturando lui, di parte dalle linee caratteristiche di fiecche di variazione umana. E regredizza aspetti vari interpretativi e a parere personale despre lo credo di effettuare la parte delle uscite, sono le uscite delle uscite alle variazioni umane. Da appunto vedere che io lucrare il musicologico, non è ciò vedere ci Аналогиите дете стилурите композитори до пианиште Шаканцмеве Рахманинов, 65-ти годите да сме жана постави, се рефера на фактура пианиста, като е магист музикал и верстателика. Унитарен цикл е за детермината де характер с ОК, и ако ордена пресела е за диктата и контрастно на туритник, алтен болга, а модулирова. Acestea sunt аргументи, pe care le duce la бакова justificarea афирмацийлор формулари. Două versiuni ale piesei de Candelen, compuse până în 1990, sunt analizate de doctorat din perspectiva melodiei, armoniei, ritmului polifonic. Fac o paranteză și menționez că această piesă am ascultat-o personal în interpretare Olesei Mernagea, un recital dedicat compozitorilor Bas Arabel, în cadrul Festivalului Muzicii Românești, desfășurat la Iași, și s-a văzut o muzică de cam mai avea o universitate națională de arte a Giovanescu, la ediția din anul 2013. Astfel, actualitatea subiectelor alese este justificată în colocat. Piesa Sostenuto, compusă de Snejana Păstare, este un exemplu de transcriere a propriilor lucrări și singura abordare a textului scris de un autor rus. În al treilea subtitlu, critica Băcov este preocupat de analizarea pieselor cuvinte folclorice de la începutul secolului 21-lea a compozitorului Mâneze. Detaliind intențiile autoare, versul evidențiază în piesa jalele de următoarele sale. Forma strofică, cezurile din cuvinte, jocul în mod alma în mod majoră, caracterul de lucrurile de dimineare și în două lucrurile de utilizare a cuvintelor perfecte, lărgirea de abazonul discursului muzical. O altă piesă analizată de Cabacov este titulată Bătuta, scrisă sub forma variațiunilor tematice, într-o formă structurală complexă, cu formule ritmice deosebite, cu numeroase sincope, într-un termen de voi, cu contraste dinamice și voie și cheie. În afară de existența celor trei teme în miniatură sub numărul Stejar, Stejar, Cabacov atrage atenția asupra procedeilor de fapt, asupra poștenut, asupra saltul problemelor de fapt mai folosite de Stejar Apăzat pentru a conferi muzice în carte. Piesele compuse de Snejana Păstari pentru elevii școlilor muzicale este o altă arie de interes pentru compozitoare. În acest context, Cabacov realizează analiza la piesele conformite de Chișinău, Bătuta de Iași, la care se dau lucrarea cu urmă pentru planul mai interpretată cu succes de ziua independenței Republicii Moldova în viața Marea Internațională din care a vorbit mai devreme. Concluzionând analizele și sinteze din al doilea capitol Cabacov, poate afirmă că Deja, Păstăre, folosește tematica folclorică a feticilor și nasturilor moderne
capitolul 3 reprezintă subiectele legate de ritm, de ezic. În primul subcapitol, Capacop realizează o sinteză asupra repertorului pentru instrumente solistice ale compozitorilor moldoveni. Astea sunt amintele compoziției pentru flaut, solo de Tkaci, Roman, Buța, Lăsani. Autorul tezei susține că miniaturile compozitorilor autohtoni pentru instrumente de suflato acompaniament de piar sunt mult mai numeroase, iar particularitățile componenței eterogene ale formațiilor dintre membre este determinată de diversitatea temporală a instrumentelor. Particularitățile limbajului muzical cu participarea flautului sunt relevante în lucrările Mesia Flut, Sfântes Sfânta, pentru două flaute, cinci pentru tot de drum, pentru flaute, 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 sunt urmărite analize de compoziționare, dramaturgia și trăsăturile stilistice ale camis în general stare. Capacop are fapt următoarele aspecte pe care le găsim în teză și le-am ne permite să concluzionăm următoarele. Sinteza informațiilor și parcursul analitic al tezei au fost realizate după principiul de la general al articulașcă. Autorul a reușit să evidențieze cele două elemente specifice în lucrările propuse spre analiză, cu influențe culturice și științifice. Autorul a dezvăluit elocvent opusurile sinceane în slare, atât pentru piar, cât și cele cu participarea instrumentelor de suflat. Autorul a fructificat documentarea amplă într-o manieră convingătoare. Autorul și-a atins scopul și obiectivele exclusivă în tezei. Aplicând schemele analizelor structurale, unitatea expunerile folosit un limbaj adecvat unui cercetări științifice și lăsând exemple muzicale în anexe, autorul a reușit să realizeze o lucrare care merită să fie susținut în fața comisiei. În consecință, propun acordarea titlului de doctor în studiul artelor, specialitatea 653.0 în muzicologie, doctorului Dumitru Capacop. Cu felicitările pentru însuși autorul tezei și coordonatorul științific, doamna Svetlana Țirbunov. Mulțumesc mult!
Autorul este interesat de diversitatea genurilor și formelor muzicale în care lucrează deja pe slide, atrage atenția la alegerea instrumentelor muzicale, modificate și cercetează impactul lor în crearea imaginilor artistice. Prin urmare, este abordat un cerc larg de subiecte care prezintă interes științific, muzicologic, didactic și interpretativ. Argumentările acestea ne permit să constatăm că cu certitudine actualitatea și importanța temei de cercetare a domnului Cavacopului. În această bază sunt formulate scopul, obiectul și obiectivele cercetării. Menționăm în mod special că autorul a formulat obiectivele anume cu problemele trasate în compartimentul actualitate. Scopul lucrării, fiind determinat de actualitate și importanța cercetării, se rezumă la studierea mijloacelor de expresie, logicii compozițional-dramatologice, particularităților de gen și stil al lucrărilor de instrumentare de cameră, ale stejanii de scrise la hotarul de 3 secole 21 în contextul compozițicii din Republica Moldova. Rezultatele obținute aduc o contribuție în soluționarea problemei științifice importante, ce rezidă în crearea unui tablou adecvat asupra unui părți a domeniului muzicii de cameră a opusurile pentru ansamblu de camere, asemenea pe slide, scrise la confluența secolului 20-21, fapt ce reprezintă conflictul plecare pentru simplificarea argumentată a acestei sfere a creației sale culturistice, stabilirea valorilor artistice și a locului ce ocupă în cultura muzicală națională. Baza metodologică și conceptuală este următoare, fiind axate pe diferite aspecte ale procesului de creație a compozitoare Snejana Tăslan. Metodologia de cercetare aplicată este îmbinată în conformitate cu specificul obiectului cercetării. Rezultatele principale ale cercetării sunt reprezentate de inovație științifică. Pentru prima dată au fost introduse în circuitul științific cercetările analitice un eșec de creație a lui Snejana Tăslan. Originalitatea tezei este determinată de abordarea complexă, ce presupune o analiză detaliată a muzicii compozitoare sub aspectul formării personalității artistice a compozitoare. Valoarea teoretică, elaborarea problematicii muzicii naționale contemporane, ce permite relevarea profilului corpulist individual a Snejana Tăslan. Valoarea practică, posibilitatea de a utiliza materiale date în cadrul cursurilor didactice, istorie muzicii muzicale, formele muzicale, metodologie, analize muzicale în instituții de învățământ din Republica Moldova. Și chiar să zice și o are mai mare geografică să putea. Textele expuse în lucrare pot prezenta interes pentru cercetători, pedagogi și interpreți. Prezintă interes științific și metodologic materialul prezentat într-un capitol. Autorul cercetează meticulos principalele realizări în domeniul studiului științific, arte, instrumentale de cameră din Republica Moldova. În special cu evaluare cercetările muzicologilor Miliutina, Miranenca, în plan metodică didactic, muzică de cameră este cercetată de către Cazlova, Țărcunova. Sunt de asemenea cercetate cu ușirul la activizii de doctor, articole științifice, în care se abordează problema muzicii de cameră și care poate să fie trigger științific pentru cunoașterea activităților de conținut, stil, manieră componistică, diversitate tematică, amplificată în creațiile camerale scrise de către Snejana Tăslan. În cercetările muzicologice susținute este formulat și soluționat un spectru larg de probleme. Pe de o parte este remarcat caracterul pregnant neordinar al rezultatelor activității de creație a compozitorilor, se argumentează originalitatea și contingența concepțiilor autorilor. De altă parte, este prezentat o serie de întrebări ce rămân a fi deschise și la care se așteaptă a se găsi un răspuns. În subcapitolul 1-2 sunt cercetate și supuse unei analize detaliate studiile muzicologice dedicate arte pianistice ca bază pentru cercetarea creațiilor pentru pian a Snejana Tăslan. Cele mai importante sunt pregătite de scriere de zi de doctorat și de publicare multor filor și articolul în baza acestui material. Autorul consideră reprezentative cercetările al Meroșnică, Chișcă, Reoșatcă, Peritiatcă, Bubală, Hatipă, Hrănean, Vardanean, Mărănică, Cuzienco. Prin urmare, autorul deduce
ключик модернului ключ național a fost articulat un comun impunător de informații ce reprezintă arta pianistică din Republica Moldova ca un sistem organizat și în mod complex ce include creația componistică, arta interpretării și pedagogie. În opinia autorului, creații de Semirani Păslari sunt parte integrantă din acest sistem și necesită o analiză detaliată prin prisma unor avante științifice. În subcapitolul 3 sunt abordate aspectele teoretice ale studiului corelației între creația populistică și folclor în muzicologia națională. Este binevenit faptul că autorul cercetează cu atenție problema valorificării folclorului în creația muzicală a compozitorilor autorului. Prin analiză riguroasă, cercetărilor numeroși și autori va fi Aksionova, Padrajan, Stăianu, Sârghii, Flore și alții. Domnul Cabacov demonstrează influența interpretării intonațiilor culturii și învățării. Sunt caracterizate principale tipuri ale utilizării folclorului în creația componistică, precum ar fi citatul, imitarea, imitarea, asimilarea și transformarea, după domnul Aksionova. Concluziile la capitolul 1 sunt bine gândite, logic discuție, științific, argumentate. Capitolul 2 este consacrat cercetării creațiilor pentru pian și a ciclurilor diminuatorii pentru acest instrument. În subcapitolul 2.1, autorul supune cercetării toată creația pianistică scrisă la hotarul secolului 20-21 Republica Moldova. Sunt indicționate creațiile compozitorilor Buzilă, Negruță, Pintă, Sărtară, Tcaci, Ciobanu, Bileaia și alții. Dintre noile personalități de creație în sfera piano, autorul menționează Bojon, Cadurile, Palânski și Snejana Păslari. În subcapitolul 2.2 sunt cercetate trăsăturile romantice ale limbajului și formele muzicale în lucrările Snejana Păslari pentru piano, apărute la sfârșitul secolului 20. Autorul analizează următoarele creații timpurii. Variații de tema coralului din locația Constantin, compoziția de cartilier, piesă susținută și trei portrete muzicale și Chopin creată de Rachmaninov. Autorul analiză muzicologică acestor piese apelează la diferite metode de cercetare, analiză obiectivă a limbajului muzical, cercetează toate componentele limbajului muzical și determină rolul lor în crearea conținutului imagistic. Cercetează construcția formală a creației, ingenios abordează plan național, găsind tangențe în creațiile similare a compozitorilor romantice, Chopin și Schubert, scria de Rachmaninov, etc. Analiza comparativă îi permite autorului să determine conținutul artistic al creațiilor pentru piano și instrumentul. Este folosită și metoda asocierilor artistice, prin care domnul Cabacov supune unor interpretări obiective mesajul muzical creat de către compozitoarea Snejana Păslari. Prin urmare, autorul tezii reglifiază trăsăturile romantice al creațiilor susnumite. În teza observăm divizarea creației pentru piano două figurii, unele piese având la bază trăsături ale romantismului timpuriu și descrisă în urmare sub capitolul 2.3. Sub capitolul 2.3 fiind consacrat pieselor pentru piano în care este prezent specificul folcloric. Dmitrie Cabacov determină conținutul muzical al acestor piese, remarcând prezența melodiilor inspirate de folclor și menționează despre faptul că în creația Snejanei Păslari aceste melodii sunt modificate conform principiilor compoziției moderne, neofolclorice. Autorul întreprinde o analiză detaliată a creațiilor de acest gen. Trei cântici populare din Bărâne și pe Beluzească, Mărbărâne la Chișinău, Bătută de Maria și Paracor. Determină forma, construcția arhitectonică, menționează principiul emoțional al acestora. În cazul când muzica instrumentală nu este însoțită de textul literar, cezurile între fraze marchează spiritul emoțional vocal al discursului muzical. Autorul tezii foarte minuțios abordează aspectul semantic și hermeneutic al creațiilor supuse analizii. Determină conținutul artistic al limbajului muzical valorificat. Concluziile la capitolul 2 fixează cele mai importante idei despre creație pentru piano ale domnului Snejanei Păslari, ceea ce permite autorului să conturize aprecierile asupra locului pe care le ocupă acestea în muzică pentru piano din Republica Moldova. Este conturat spectrul larg al imaginilor artistice, valorificate în mijloacele de expresie muzicală, principiile de compoziție, se vorbește despre parametri de gen, stil,
și despre evoluția creației pianistice a compozitoare. Prezint interes științific și cel de-al treilea capitol în care sunt cercetate opusurile instrumentale de cadre ale Snejanei Păstrari. În acest subcapitol, autorul intră prin caracterizarea muzicii solistice și de ansamblu, ce include instrumentele aerofonii din lemn, în contextul creației compozitorului de Republica Moldova dintre anii 1990-2010. Panorama compozițiilor instrumentale de cameră ce includ aerofonii din lemn, create în Republica Moldova în sfârșitul secolului 20-21, cuprinde opusuri pentru diverse componențe, atât mici cât și mai semnificative, apropiindu-se de dimensiunile unei orchestre. Materialul studiat în teză de față este limitat doar la volumele în dezvoltarea care a fost publicat în Snejana Păstrari. Acestea sunt lucrări pentru instrumente solo și pentru ansamblu nu prea mari în lavadă participanță. Autorul consideră că la formarea acestui domeniu au contribuit compozitorii precum Bojon, Căminuță, Păslar, Tkaci, Ciubanu. Cele mai semnificative de realizări sunt legate de creația Zlata Tkaci și Nadi Ciubanu. Compozițiile Snejanei Păslari se încadrează pe deplin în această tendință. În subcapitolul 3.2, cam acum dezvăluie particularitățile limbajului și formele muzicale în lucrările Snejanei Păslari cu flaut. Se menționează că toate lucrările Snejanei Păslari cu flaut exprimă în mod polivalent potențialul acestui instrument, ca reprezentant al mitologiei antice, al culturii răsăciente, al tradițiilor folclorului moldovenesc și iubiesc, al unor diverse curente de jazz, al practicii populistice contemporane. Mai mult, dacă în lucrarea Marstas Flaut, în Malul Dunării sau în Sanitice, scuze, poate că e corect, citesc, timpul flautului este considerat ca fiind singurul posibil pentru crearea unei imagini artistice adecvate, apoi tratarea componistică din patru piese concepute inițial pentru Herbert Tenor. Pornesc de la ideea că flautul ar fi o opțiune mai tradițională. În opinia autorului tezei, în creația cine merge de lucru, flautul își demonstrează potențialul sonor în cadrul ansamblului, alături de reprezentanți ai grupului de corzi și percuții. În subcapitolul 3.3 sunt identificate trăsăturile compoziției, dramaturgiei și stilului în lucrările Snejanei Păslari cu saxofon. Este interesantă poziția autorului tezei în analiza descrierea acestor creații, originalitate, perseverență științifică și creativitatea prin cercetătorului. Sunt date niște concluzii care la fel prezintă o valoare științifică și acum nu le voi da citire, că poate au un aspect științific periculos, argumentat științific și prezintă o valoare în psihologia actuală. În mod special putem menționa ca valori originale ale cercetării și concluzii generale și mai ales recomandările propuse de prezent de Cavacol. Autorul a realizat un studiu științific calitativ, interesant, util și corect sub raportul cerințelor față de acest gen de lucrări științifice, demonstrând competențele necesare pentru elaborarea unei teze de doctor conform stipulărilor regulamentului. Prin această considerare, autorul a justificat dreptul de a solicita gradul științific de doctor în studiul artelor, în specialitatea menționată. Bineînțeles, care a merit pe Республики Молдова. Диссертация Дмитрия Кабакова
представляет собой очень серьезное, высокопрофессиональное музыковедческое исследование, которое вынашивалось ответственно, последовательно на протяжении целого ряда лет, включая обучение мастерате, так как творчество Снежана Христак являлось в основе уже мастеранской дипломной работы. Кстати, по моему совету я подсказала выбрать Снежану Христак. Да, кого выбрать? Кого выбрать? И Снежану Христак. Я уже себе так подпишу. Серьезностью и тщательностью диссертации уже зрительно поражает своим музыковедческим размахом. Основной текст охватывает 148 страниц без нот, примерно, внутренних. Библиография включает 234 источника. Приложение составляет 75 нотных примеров, 38 подробных схематических таблиц, затем расширенные географические сведения о центральном персонаже диссертации Снежане Вячеславе. В дальнейшем системно оформленный список ее композиторских сочинений, список изданных произведений, отдельный список сочинений, входящих в сеть интернет. Другой аспект деятельности Снежаны Вячеславе как доктора искусствоведения, публициста и писателя подтверждается в приложении списка научно-методических статей литературных работ композиторов. Завершаю этот солидный многостраничный блок приложений. Копии фольклорных расшифровок текста и музыки выполнены самим композитором. Я думаю, что на этом уже можно поставить точку и рекомендовать Дмитрия Кабакова и Сергея ученой степени доктора искусства. Но я кратко остановлюсь на главных качествах содержания диссертации. Актуальность и новизна избранной темы не оставляет никаких сомнений в ее востребованности для музыкальной культуры Республики Молдова, а также и за ее пределами, так как фигура композитора Снежаны Вячеславе – наша современница, а ее творчество отвечает лучшим критериям и тенденциям национальной и универсальной композиторской техники, о которой впервые создана панорамное исследование ее музыки с опорой на камерно-инструментальное творчество. Дополнительно актуализирует работу и вызывает интерес тот факт, что аналитическая разработка и выводы диссертанта скоординированы в непосредственно прямом общении с живым композитором, что убеждает их правдивости. Цель работы охватывает средства музыкальной выразительности, композиционно-драматургическую логику и жанровость или ветвь, что условило и множество задач. Многозадачность потребовала крепкой методологической базы для их решений, куда вошли общенаучные методы и специальные, среди которых общегуманитарный метод интертекстуального анализа, комплексный целостный анализ, компаративный, структурно-этномузыковедческий, а также элементы музыкальной педагогической методики. И хотя исторический метод музыки не назван, но он активно применен в работе, поскольку первые параграфы каждой из ее глав представляют обзорные исторические дайджесты о развитии камерно-инструментальной музыки Молдовы. Например, методологическая первая главе. Первый параграф под названием «Основные достижения в области научного освоения камерно-инструментального искусства Республики Молдова» подробно характеризует все изданные публикации по проблемам данной жанровой области, начиная с исследований 60-х годов 20 века из ордена Люси, хотя творчество Вячеславе ограничено рамками переходного периода рубежа 20-21 века, чем не история этого метода. Также аналитические второй и третий главы, также первый параграф представляет обзор всех фортепианных сочинений молдавских композиторов в главе 2 и хронологический обзор сольных и академических сочинений с участием духовных инструментов в главе 3. Таким образом, Дмитрий Кабаков проявил в первый параграф свой обширный музыковедческий тезаурус и параллельно подготовил почву для целостного анализа сочинений Снежаны Вячеславе. Следующий параграф, что позволило точнее определить место камерно-инструментальной музыки композиторов,
и ее художественную ценность в музыкальной культуре Монголии. Сами аналитические очерки о каждом из 20 опусов сочинений очень интересны, подробны и разноплановые, по контрастной области, которая не повторяется с точки зрения стилевых направлений, включая джаз, с точки зрения программы замысла, связанной с классической зарубежной литературой, Жан-Кулинас, Маверне, Колледж и инспирированных молдавских и не только молдавских фольклором. Особо хочу отметить тщательный корпоративный анализ фольклорных расшифровок многочисленных конкретных песен, танцевальных мелодий и их трансформаций в сочинениях по тексте современной композиторской техники Снежаны Сухарь. Диссертация Дмитрия Попова написана ясно, стилистически грамотным языком с точки зрения литературы и научной терминологии, читается легко, с интересом. Работа идеально представлена в смысле форматирования, хорошо вычислена, без опечатки. Практическая ценность работы не спорится как для будущих исследователей творчества Снежаны Сухарь, так и преподавателей, исполнителей ее музыки. Акцентирую также большое количество публикаций по этой диссертации, превышающие требования вида, а именно 16 статей, изданных не только в Монголии, но и в крупных культурных центрах России, Санкт-Петербурге, Саратове, Астрахани, Новосибирске, Краснодаре и 8-тезисных изложений. Поскольку у меня нет принципиальных замечаний по содержанию исследований, я все же попрошу вас, Дмитрий, лаконично формулировать ответ на мой вопрос. В чем все же состоит индивидуальный композиторский профиль Снежаны Ильиничны Писарь? И другими словами, чем отличается ее музыка от других отечественных композиторов Геннадия Чубана, Влада Бурли, Георгия Мусти, Владимира Чулака? Я надеюсь, что... Я надеюсь, что вы, конечно, продолжите потом исследование о композиторе. Я желаю композитору еще 100 лет прожить, потому что я надеюсь, в монографию вы добавите уже сочинение уже после 10-го года. Так что будет легко собеседовать с композитором и облегчить это вам монографию уже не отдельного периода, а всех сочинений Снежаны Сухарь. Резюмируя, еще раз подчеркну, актуальность, новизну и практическую значимость данной работы, которая доказательна, собрана огромную источниковедческую базу и на высокопрофессиональном уровне впервые представлена камерно-инструментальное творчество Снежаны Сухарь. Считаю, что исследование Кабакова Дмитрия соответствует всем требованиям, предъявляемым в докторской диссертации. Авторефераты публикации отражают основное содержание работы, а ее автор, конечно, заслуживает присуждения ученой степени доктора искусств по специальности 651-01 музыковедения. Поздравляю предварительно диссертанта и научного руководителя профессора Светлану Викторовну Циркунову завершение исследования. Спасибо, друзья. Спасибо, друзья. Диссертация Дмитрия Кабакова на свистание ученого звания доктор искусств представляет собой серьезное, солидное, качественно выполненное исследование, в этом смысле я присоединяюсь к мнению своих коллег. Сам жанр данной диссертации претендует на некое монографическое исследование, поскольку автор помещает в центре своего внимания камерно-инструментальное творчество, которое представляет значимую часть сочинений, созданных Снежаной Сухарь до настоящего времени. Кстати говоря, в процессе ознакомления с работой мне захотелось получить представление и о других жанрах, к которым обращалась композитор, и благодаря приложению 4 были обнаружены симфонические опусы, моноопера и камера. Я поняла, что это камерно-вокальная сцена, да? Дима сегодня об этом сказал в своем вступительном слове. А также
хоровые и камерно-вокальные сочинения. Благодаря этому разделу работы творчество композитора предстало во всей его полноте жанровым и тематическим разнообразием. Что касается структуры работы, последняя выглядит логично, автор делит сочинения по инструментальному составу, отдельно фортепианные пьесы и циклы во второй главе, камерно инструментальные опусы в третьей. На наш взгляд, подобный выбор нуждается в неком дополнительном основании, имеется в виду камерное сочинение для деревянных духовых. Почему именно они находятся в центре внимания, это отражает какие-то концептуальные основы, так сказать, сформулированные самим композитором. Поскольку объяснение на странице 11-12 не вполне исчерпывающее, сам по себе перечень работ не свидетельствует о том, что именно эти опусы являются наиболее показательными. Может быть, одно сочинение или два, которые, тем не менее, концентрируют в себе наиболее типологические, скажем, свойства творчества. Известно, что сама Снежана Пастарь прекрасно вербализирует свои идеи. Ее мышление отличается глубиной, метафоричностью, знанием предмета, прекрасным литературным оформлением. Так что обращение к композитору могло бы многое прояснить ее творчество, мне его просто не хватило, было недостаточно. Слово самого композитора, которое в подобных случаях всегда обогащает работу. Самостоятельную информационную ценность имеют разделы работы 2.1 и 3.1, которые представляют программу фортепианного камерного и камерно-инструментального творчества композитора Республики Молдова последнего времени. Тем не менее, выстраивание подобного фона не дает читателю полного понимания о том, какова роль сочинения Снежаны Пастарь в контексте молдавской музыки указанного периода. Вследствие сказанного у меня вопрос или пожелание, которое перекликается в определенной мере с пожеланием Гансергены, сформулируйте, пожалуйста, кратко, в чем состоит своеобразие сочинения Снежаны Пастарь по сравнению с работами тех композиторов, которые вы пишете в соответствующих разделах своей диссертации. В разделе «Общие выводы и рекомендации» вы пишете о формировании художественных приоритетов и индивидуальных черт стиля. И здесь также просьба сформулировать кратко, в чем состоит уникальный стиль композитора. Поскольку сам по себе вот этот лейбл «неофольклоризм» не все проясняет. Неофольклоризм у разных композиторов проявляется совершенно по-разному. Подобно многим научным работам, написанным под руководством Степана Викторовича, диссертация Дмитрия Кабакова работа основательная, добросовестно аргументированная и документированная научная тезис автора, о чем, кстати говоря, свидетельствует и довольно большое количество приложений. Среди них нотные схемы, примеры, прошу прощения, схемы структурно-тематических особенностей, биографии, список сочинений, изданных работ и так далее. Отдельно перечень научно-методических, публицистических и литературных и расшифровки. Биографический очерк, также помещенный в приложении, вызвал мой особый интерес, потому что в нем автор диссертации поднимает довольно важную проблему, проблему творческого становления. И пишет о том, какие музыканты, педагоги, какие личности вообще оказали наиболее яркое влияние на формирование Снежаны Пастарь как музыканта и композитора. В этом плане мы все знаем, что кумиром Снежаны был ее и остается педагог по композиции оркестровки Павла Борисовича Юрьевича. Тем не менее, было очень важно и очень приятно обнаружить на странице 207 и 208 информацию о Владимире Ивановиче Биткине. Поскольку десятилетием ранее я сама обучалась в музыкальном училище имени Штефана Няги, была с ним знакома и посещала его лекции. Можно себе представить, каким мощным, знающим и мотивирующим педагогом был Владимир Биткин, и как Снежане повезло, что на этапе своего профессионального и личного становления ее преподавателем был Владимир Иванович. По моему мнению, биографический очерк приложения 3 превосходит по своему значению содержанию нормы приложения, вполне был бы уместен в основном тексте работы. Особый интерес представляет анализ инструментальных миниатюр, созданных под влиянием джазовой эстетики и стилистики, например, Фуличи Катибишеса, стеклопатру пьесы для Хенри Тенора и фортепиано. Автор справедливо обнаруживает джазовое влияние на музыкальный язык и композиционные решения этой пьесы, включая использование музыкального материала народных тем в качестве джазового стандарта. Однако в джазовой теории принято говорить о том, что импровизация на хорус – это импровизация не на тему, а на гармоническую последовательность этой темы. И во время прослушивания данного сочинения мне так и показалось. А вариация на мелодию, то есть такой аргументальный тип вариации, была характерна лишь на раннем этапе зарождения джаза и не стала специфически джазовым приемом. Также можно было бы добавить такой прием, как вамп, остановленное повторение краткого паттерна начать во вступлении. Это типичный джазовый прием, когда музыканты только собираются начать играть стандарт, и
и этот вам повторяется сколько угодно долго, пока все не будут готовы. Я обнаружила такой прием в данной пьесе, и сама природа флейтовой партии, безусловно, джазовая. Суммируя изложенное, считаю, что диссертационное исследование Дмитрия Кабакова на СССР учёное название «Доктор искусств», камерно-инструментальное творчество Снежана Косвайк музыкальной культуры Республики Молдова является несомненным вкладом в отечественное музыкознание, соответствует всем требованиям, предъявляемым к работе подобного рода, а ее автор Дмитрий Кабаков заслуживает присвоения ученого звания «Доктор искусств». Благодарю за внимание. Теперь вам предоставляется слово для того, чтобы ответить на все замечания, вопросы, предложения, которые были высказаны официальными оппонентами. Я благодарю официальных референтов за внимательное прочтение работы и высокую оценку диссертации. Так как вопрос Елены Сергеевны Мироненко, в чем состоит индивидуальный композиторский профиль Снежаны Таслач, и вопрос Гарри Владимировны Ткаченко, в чем состоит своеобразие сочинения Снежаны Таслач, в чем состоит уникальность, или композитор перекликается, поэтому ответ на них я сделаю общим. Начну с того, что, на наш взгляд, аргументированное сравнение каких бы то ни было явлений требует в одинаковой степени детального анализа сравниваемых явлений. В обсуждаемой же диссертации проанализированы лишь произведения одного автора Снежаны Таслач. Поэтому, не ставя перед собой задачу сравнивать сочинения этого композитора с опусами других отечественных авторов, постараюсь представить их своеобразие. Прежде всего отмечу, что творчество Снежаны Таслач нельзя отнести к какому-либо одному стилевому направлению. Круг ее интересов разнообразен. Как говорит сама автор, мой стиль включает много различных явлений, среди которых нет каких-либо преобладающих. Необходимо заставить конкретный стиль работать на свой замысел. В ранних фортепианных пьесах это продолжение романтических традиций, в сочинениях начала 21 века развитие гений, фольклоризм с опорой на фольклор разных народов молдавского, эгейского, балкарского. При этом в цикле 4 пьесы фольклорные образцы выступают в качестве джазовых стандартов. В большинстве камерно-инструментальных опусов Снежаны Таслач с использованием саксофона прослеживается тяготение к джазу. Это празднество Молдовы, пять земли, калушары. Отчасти к ним примыкают заклинания и охотничьи. Атональное сочинение Улова Арфа написано современным академическим музыкальным языком, а элегия по стилю приближается к манере лаунж и чиллау. Таким образом, каждое из произведений Снежаны Таслач имеет оригинальный замысел и образно-смысловую концепцию. Столь же разнообразны и тембровые комбинации камерно-инструментальных сочинений Снежаны Таслач. Они преимущественно ансамблевые. При этом состав большинства ее произведений оригинальны. Они не имеют тембровых аналогов творчества композиторов Республики Молдова. Incantation для тем же саксофона, бас-кларнета и фортепиано, святая для двухлей, кто все время крутит для флейки, скрипки, виолончели, вибрафона, эол-арфа для вибрафона и сопрано-саксофона. Тем не менее, несмотря на многообразие стилевых ориентиров и тембровых составов, музыка Снежаны Таслач узнаваема. Самобытный композиторский почерк проявляется прежде всего в средствах музыкального языка и способах формообразования. Тематизм большинства камерно-инструментальных произведений отражает глубинную связь с фольклором. Это проявляется в формульности тематического материала, когда ряд родственных мотивов следует друг за другом, создает впечатление постоянно меняющихся узоров калейдоскопа с
своего рода многообразие идей. Это свойство музыкального языка усиливается использованием разного рода повторов, остината, вариантности, вариационности. Подобная особенность музыки, по-видимому, отражает такую черту характера, скажем, это слайд, которая выражается в умении лаконично и точно выражать мысль, отграничивать главное от второстепенного, сохранять только суть. Названная особенность отчетливо обнаруживается и в манере чисто человеческого общения. Из этого следует еще одна специфическая черта камерно-инструментального творчества Снежаны Тасаевой – тяготение к жанру миниатюры и укрупнение композиционных полотен за счет количественного объединения пьес в циклическую форму. Значит, вопрос Виктории Владимировны, почему именно деревянно-духовые инструменты находятся в центре внимания, несколько перекликается с вопросом Владимира Орлова. Я отвечу на него следующим образом. Музыка для фортепиано с участием деревянно-духовых инструментов является наиболее показательной для камерно-инструментального творчества Снежаны Тасаевой даже 20-21 веков, исходя из двух соображений. Первое соображение имеет чисто формальный характер. Именно для этих инструментов композитор создавал произведения, об этом свидетельствует приведенный в диссертации перечень. Рассматриваемый период для других камерно-инструментальных составов Снежана Тасаева писала лишь струнный квартет. Как я уже говорил, по нашему мнению, анализ этого сочинения целесообразен в другом контексте. Второе соображение является причиной первого. Оно связано с творческими контактами композитора с исполнителями, пианистами, флейтистами, саксофонистами, исполнителями, дедами, которые исполняли его произведения. В числе флейтистов это Нина Березина, Алина Калараш и Анастасия Гусарова. Пропагандистки тенора в Молдове – это Виктор Лакуска. Среди саксофонистов выделялся Вадим Остроухов, а в ансамбле он саксофоном репертуаре композитор сотрудничал с Игорем Кёнигом, Дмитрием Сергеевым, Константином Чорбой, Виталием Зеленяком, Антоном Дитковым. Конечно, последние годы камерно-инструментальная область творчества Снежаны Тасаевой обогатилась еще несколькими сочинениями. Это композиция «Два крыла одной души» для кларнета, пиано, пять версетов Бродского для третьей кларнета скрипки Иванчелли, «Многоликость одиночества» для скрипки пиано. Эти сочинения еще ждут аналитического рассмотрения, что отмечено, как уже сегодня было сказано, как одно из перспективных направлений дальнейших исследований. И еще раз цитирую первую рекомендацию. Продолжение аналитического изучения камерно-инструментальных компасов Снежаны Тасаевой, попавших в объектив настоящей работы, ограничены хронологическими рамками 1990-2010 годов. Следующий вопрос по поводу слова самого композитора. Да, Снежана Тасаева прекрасно комментирует свои произведения, мы всегда с ней консультируемся по этому поводу. Но поскольку на устные беседы в научном тексте не принято ссылаться, эта информация присутствует в переработанном виде. Тем не менее, как уже было сказано в вступительном слове, ценные сведения, позволившие скорректировать ряд наблюдений и выводов, были получены в результате личных бесед с самой Снежаной Тасаевой. Помимо этого, очень ценная статья о собственных произведениях опубликована в сборнике «Музыкальная наука и композиторское творчество в современном мире». Эти материалы процитированы на страницах 82, 85, 87, 89, 93, 110, 112, 113, 115, 116. Далее вопрос касался биографического очерка, который был бы уместен в основном тексте. Предложенная структура и ограниченный объем диссертации не позволяют включить биографический очерк в основную часть диссертации, поэтому он расположен именно в приложении.
И как уже сегодня было сказано, возможно, в будущем при подготовке к изданию монографии мы рассмотрим вопрос о его включении в основной текст. По поводу сочинения из цикла «Четыре пьесы для кельтертенора и фортепиано» я благодарю Викторию Владимировну за уточнение по поводу джазовых элементов. В пьесе «Калевой цветок» при дальнейшей переработке текста это уже будет учтено. Спасибо еще раз всем официальным референтам за положительные отзывы. Кстати, с рукой ничего чего нового голову. Спасибо. Шаком профер кубинту. Doamne, conducător științific al pieței, doctor, profesor universitar, Stefano Țăbănău, care va caracteriza pregătețele personale și profesionale ale pieței. Как научный руководитель Дмитрия Кабакова, я характеризую его личные, личностные и профессиональные качества. Хочу сказать, что знаю я Дмитрия Кабакова еще с периода его обучения в Приднестровском музыкальном колледже имени Рубинштейна, куда меня много лет назад пригласили руководить выпускными музыкалическими работами. Тогда среди четырех выпускников был и Дмитрий, который написал дипломную работу о произведениях Софьи Губайдулиной на религиозную тематику. Потом Дмитрий поступил в наш вуз в мастерат и с легкой руки Лены Сергеевны приступил к изучению фортепианной музыки Снежаны Крыслаевой. Естественным продолжением и потребностью, даже я бы сказала, научной потребностью стало развитие этой темы в рамках докторской диссертации. Материал, конечно, был расширен, не ограничивался только фортепианной музыкой. Охватил собой всю область камерно-инструментального творчества Снежаны Крыслаевой. В процессе изучения избранной темы Дмитрий Кабаков проявил самые положительные качества музыковеда-исследователя. Одним из важнейших я бы назвала добросовестность и обстоятельность. С завидным упорством, терпением и настойчивостью он изучил всю доступную литературу о современной камерно-инструментальной музыке. Во-первых, изданные в Молдове монографии и сборники статей. Проработал сайты, где размещены авторефераты диссертаций российских, белорусских и украинских авторов, чтобы составить представление о направлении современных исследований о камерно-инструментальной музыке. Проанализировал содержание всех престижных в нашей стране научных изданий по специальности Studium Artium Culturologia. Я имею в виду журнал нашего вуза, журнал Арта, журнал Академус. Для того, чтобы воссоздать панораму созданных в Республике Молдова в последнее время произведений в области камерно-инструментальной музыки, он не только изучил справочник Ирины Евгеньевны Степановны Сухомлиной, справочник ограниченных периодов 2005-2006 году, он навел контакты с композиторами, пишущими камерными сочинениями, либо в личных встречах, либо по телефону. Он беседовал со многими композиторами для того, чтобы воссоздать эту программу до настоящего времени. Иными словами, собирательская работа, проведенная автором диссертации, отличается максимально возможной полнотой. На этапе научного осмысления накопленного материала проявилось еще одно ценное качество исследователя, характерное для Дмитрия. Это скрупулезность и честность. При огромном списке литературы, проработанной им в процессе написания диссертации, он не присвоил без ссылки ни одной чужой мысли, всегда отправляя к первоисточникам.
Поэтому его диссертация «Библиография» не формальный список, а работающий механизм. Поэтому в тексте диссертации столько цитат и ссылок. Дмитрий Кабаков смог избежать и частой для молодых исследователей ошибки подтасовывания фактов под какую-либо модную или выигрышную теоретическую концепцию. Он рассматривал каждое произведение Снежаны Деслэ в его многообразии и полноте. Возможно, поэтому выводы в его диссертации носят в какой-то мере общий, может быть, осторожный характер. Думается, что продолжение научного труда в избранном направлении может привести Дмитрия Кабакова к новым оригинальным идеям. Хочется думать, что работа над диссертацией стала определенным этапом в его научном развитии. На сегодняшний день считаю, что диссертация Кабакова «Камерно-инструментальное творчество Снежаны Деслэ в музыкальной культуре Республики Молдова» представляет собой завершенное исследование, которое соответствует требованиям, предъявляемым к работам данного жанра. Публикации и автореферат полностью отражают содержание диссертации, а ее автор достоин звания доктора искусств. Procedurii susținere, să trebuie să demărăm o discuție liberă. Cine din cei prezenți, celor două prezente în sală, aș dori să-și expună părerea asupra tezei domnului Foroco. Dacă aveți dorință, vă rog frumos. Dacă nu spuneți că nu, asta nu deja începe. Уважаемая комиссия по защите диссертации на соискание ученой степени, уважаемая Светлана Викторовна, уважаемый Дмитрий, уважаемые присутствующие, я хотела бы, во-первых, поблагодарить участников сегодняшней защиты диссертации, Диму и Светлану Викторовну, как его научного руководителя, за завершение огромного труда, который длился 8 лет, и мне кажется, что он пришел к своему такому вот завершающему финалу. Я хотела бы поблагодарить всех референтов и тех, кто высказал свои замечания по поводу диссертации, за безусловно ценные замечания и за очень интересные вопросы, которые были заданы Дмитрию. Мне кажется, что если он на эти вопросы уже на втором этапе работы, уже какой-то такой вот постработы ответит, то они могут только украсить диссертацию. И когда все-таки мы с Димой очень часто общались, когда он писал диссертацию, вот это были такие курьезные моменты, потому что, наверное, композитору сложновато говорить о себе, поэтому, когда мне Дима присылал вопрос, я сразу вспоминала боевик 2012 года «Вспомнить все». Я вспоминала факты, какие-то свои биографии, что также меня подвигало к тому, чтобы уточнить какие-то данные. И, безусловно, мне было интересно читать эту монографию, не только потому, что обо мне пишут, или действительно узнать о себе что-то новое. Я действительно какие-то свои произведения посмотрела совершенно с другой стороны, вот благодаря профессору Светлане Бодрожан. Вот мне был очень интересен вот этот вот факт, когда я коснулась в одном из своих сочинений Жени Мереси, это был фольклорный первоисточник, расшифрованный мной же. Благодаря госпоже Бодрожан это был очень интересный факт, что оказывается, это был тот редкий, мне кажется, что это не очень частый в истории фольклористики пример, когда плач невесты превратился в какую-то вот такую вот хронику события, когда во время свадьбы утонули фактически газетный какой-то вот такой вот репортаж и многое другое. Я желаю счастливого музыковедческого пути Диме и дальнейших исследований, потому что у Димы есть все для того, чтобы продолжать этот путь. Вот. И я, наверное, еще было бы несправедливо, если бы я не высказала благодарность вообще всему музыковедческому сообществу научному Молдове, которое ставит во главу угла, ну, то есть как бы в приоритетных интересах изучение
отечественной культуры, изучения творчества молдавских композиторов, потому что, мне кажется, это то, что выгодно выделяет нас из других стран. И, конечно же, ценность монографии, как отметила уважаемая Виктория Владимировна, в том, что монография, ну не монография, а диссертация, она написана при жизни композитора. То есть у Димы был уникальный случай просто обратиться к композитору и получить, скажем так, вот какие-то, не то что знания, а какие-то мнения, какие-то идеи из первых рук, минуя какие-то третьи, четвертые. То есть у нас был прямой контакт с автором, и мне кажется, что это особенно ценно вот в этой работе. Ну еще раз я хочу всех поблагодарить и пожелать Диме дальнейших научных успехов. Спасибо. Спасибо огромное, Снежана Ильинична. У Снежаны Ильиничны есть такая замечательная тема, да, замечательная черта. Никогда ничего не оставлять на потом. И как бы мы не обращались, да, с просьбой выслать определенный водный материал, вот, или любой вопрос абсолютно, я могу писать в любое время дня и ночи, и тут же Снежана Ильинична в течение буквально часа там и когда высылает ответ. Вот. Я благодарю Снежану Ильиничну за такое сотрудничество. Вот. Желаю Снежане Ильиничне новых творческих открытий, новых опусов. Спасибо. Спасибо. Если можно, я еще одну реплику скажу. Когда уважаемые коллеги зачитывали вопросы, вопросы касались моих учителей Павла Борисовича, Владимира Ивановича, Владимира Федоровича и Константина Васильевича. Но вот, к сожалению, только о Константине Васильевиче я ничего не писала. А Владимир Иванович, у меня есть две статьи. Их нет, то есть это статьи публицистические, но они достаточно большие. Их, к сожалению, нет в электронном виде, но они у меня есть в оригинале, если они понадобятся, я всегда ими поделюсь. Вот. Владимир Федорович, у меня есть тоже два рассказа, один, по-моему, они даже оба опубликованы на Прозе.ру, но первый из них может считаться какой-то такой вот моим трибьютом, моему педагогу, но второй носит такой юмористический характер, поэтому я не знаю, можно ли ссылаться, но вот, скажем так, памяти моих педагогов, они есть всегда, там содержание хулиганское. Тем не менее, ссылаться нужно. Вот, и поэтому спасибо Диме еще за то, что он вспомнил моих дорогих педагогов. Вот, а Павел Борисович, конечно, у меня помимо каких-то вот таких вот воспоминаний и короткой диссертации, которая уже монография, буквально вот в самое ближайшее время выйдет свет. Поэтому вот это все сводилось к тому, что если понадобятся еще какие-то данные о моих педагогах, если понадобится расширить эту сторону, то всегда обращайтесь, я вам спасибо. Я думаю, что педагогам, которые формировали Снежану Ильиничну не только, можно отнести и тех педагогов, которые работали и работают в нашем вузе. Безусловно. Учились это и Владимир Вячеславович, и остальные гостей. Светлана Викторовна, Тыра Владимировна, Елена Сергеевна и многие-многие другие, кто непосредственно читал лекции и ну, практически не знает. Шатун, поменяйте Саша Исконов, доверяющий решитель комиссии. Юра, сама скажется, как раз на моем, кто учился. Тема «Кезарь Лаврадий Дмитрий Кабаков» реквизиты черчитарешной циклика, темейника, аквалы, оригиналы, шипутин спуни, тумбин, феокса, чечек, цепак, аргумента, принадлежит Василевича. Это три мадаты, музыкология, аутохтон, есть абордаты интрунмод комплекс, креация, пианистика, шипамирал, инструментал, поддержание послания. Композитуали Дмитрий Кубрика Молдова, Акэри креация, окупы у Мухлок, где мебет, и культура музыкального аутохтона.
Este întreprins în premieră studiere mai multor lucrări introduse pentru prima dată în circuitul științific. Analiza opuselor Snejanei Păsare este realizată la un nivel muzicologic cel mai profesional, fapt ce a permis autorului să facă unele generalizări importante cu privire la relevarea profilului artistic al compozitoarei și rolul său în creația comunistică din Republica Moldova. Aș vrea să menționez în mod aparte faptul că cititorul interesat va găsi în lucrarea domnului Căbăcov o mulțime de informații utile și țin de diferite aspecte ale desfășurării muzicii autohtone. Fapt ce îi oferă chestii, calitate de panoramă adevărată a culturii muzicale naționale la confluență secolului 20-21. Teza are 8 anexe, cum deja am spus, și toate din ele reprezintă un material de neprețuit care poate fi utilizat și ca material suplimentar la cursuri didactice în instituții de învățământ muzical și de asemenea poate să primim punctul de publicare pentru studierea ulterioară a creației Snejanei Păsare, dar și altă publică, reprezentanți ai muzicii academice al autohtone. Consider ca și ceilalți care au și au văzut părerea astăzi, încă lucrarea domnului Dmitrie Căbăcov are o mare valoare științifică și însemnătate practică și sunt de acord cu toți referenții oficiali și autorii avizelor care i-au spunat părerea că teza corespunde tuturor rigorilor, iar autorul merită conferirea titlului științific de doctor în arte la specialitate 653.01 muzicologie. Și firesc că aduc cordiale felicitări autorului, domnului Dmitrie Căbăcov și profesorul științific, doamna doctor, profesor Slavă Țăcău. Vă mulțumesc pentru atenție. Și la această notă pozitivă, finală, pot să vă spun că noi trecem la votare. Pentru ce? Pentru acest moment, eu aș ruga cei prezenți să ne folosească în această sală și noi vom proceda pentru votare. Nu можете все уйти, кто присутствует из не членов комиссии, а мы будем уже обсуждать дальнейшее представление и представление вам доктора. Срок секретарь учредителя встречи вас прочесть или другой отжимицы комиссии или доктора. Директор по городу Кинолда, Шевелая Штензитель, когда на комиссии парит rezultatul concret. Deci, doamna Ecatina, vă rog frumos să știți rezultatul concret. Rezultatul procesului verbal, numărul 1 din data de 8 decembrie 2023, Comisia de Susținere Publică a tezei de doctorat, numită prin decizia Consiliului Științific, numărul 14 din 03-11-2023 și ordinul rectorului numărul 38 din 06-11-2023 a discutat în ședință publică teza în următoare componență. Președinte Tatiana Grizilucu, doctor profesor universitar, conducător doctorat Stana Țăpânova, doctor profesor universitar, referent Aurelia Simeon, doctor profesor universitar, referent Lia Hranițcă, doctor profesor potențial universitar, referent Elena Mironeanu, doctor candidat profesor universitar, referent Victoria Hrăciandu, doctor profesor universitar. Ați văzut în ședință publică teza de doctorat a domnului Căbăcov Dumitru, creația instrumentală de camera Snejanei Păsare în cultura muzicală din Republica Moldova, în urma dezbaterii comisiei de doctorat a hotărât să îi se confere titlul de doctor în arte, domeniul 6, științe umaniste, specialitatea 653.01, muzicologie,
cercetare pe baza votului exprimat deschis. Deci cu calificativul foarte bine. Membrii Comisiei de Doctorat să aprobe proiectul de hotărâre prin vot deschis. Cine este pentru, vă rog să opere? Adică nu este nimic votă, nici nu se opere. Уважаемый Дмитрий, вы успешно выдержали испытание, и ваша вы теперь с сегодняшнего момента, с этого момента, доктор искусства. С чем мы вас и поздравляем. Спасибо. Вы имеете, так сказать, заключительное слово, если хотите что-то сказать. Уважаемый председатель, члены диссертационного совета, присутствующие. Позвольте выразить огромную благодарность всем тем, кто принял участие в подготовке, представлении, обсуждении и публичной защите моей диссертации. Во-первых, позвольте выразить слова благодарности в адрес председателя диссертационного совета Татьяны Николаевны Резовиковой и ученого секретаря Екатерины Терентьевны-Пёрку за прекрасную организацию работы диссертационного совета. Разрешите выразить также глубокую признательность официальным референтам Елене Сергеевне Мироненко, которая, как сегодня сказал, на этапе выбора темы посоветовала нам исследовать творчество Снежаны Ильиничны. Аурелии Ивановне Симеон, которая, находясь в Молдове, работая в Румынии, нашла возможность познакомиться с нашей диссертацией на русском языке. Лилии Борисовне Гранецкой за внимательное, детальное прочтение текста, за положительную оценку диссертации. Виктории Владимировне Ткаченко за высококвалифицированный отзыв, интересные вопросы, которые будут стимулировать дальнейшую работу над текстом для будущей монографии. Особое уважение директору докторальной школы Светлане Васильевне Бодрожан за помощь в подготовке и оформлении документов. От души благодарю всех педагогов Академии музыки, театра и изобразительных искусств за знания, полученные в докторате. Слова огромной благодарности позвольте выразить Снежане Ильиничне Вяславе за ценные сведения, которые были получены в результате общения с ней. И, конечно же, искреннюю признательность и благодарность позвольте выразить моему научному руководителю Светлане Викторовне Цыркуновой за помощь на всех этапах выполнения диссертации, за высокий профессионализм, терпение и очень ценные знания. Низкий вам поклон, Светлана Викторовна. Спасибо всем присутствующим здесь за внимание, проявленное нашему исследованию. Спасибо.